высыпать все штучки. Короче, все. Я покушал. Тут треба було таких брати, а ти просто не схотів. Я зараз з разною начинкою. А ці самі вкусні. У нас є акумулятор на не чим Ну ладно. Крекер нажал на врат он и так сухий. Ну, ну все правильно сниматься уже не будем пока. Ну давай не. Привет, вс. <реклама> да я уже не помню, что здорового. Спасибо. Это ж по снижке это все было, да? Почти. -то. Те то сухие, я не знаю, что. Так, что, можно уже ховать в холодильник, да? Ну да, ховай, бо я жаленька. Да, Юда. Набиваю свой ротяк с всякой вкуснячей едой. Хейтерам на зло. А вы хейтеры завидуете? И колтаете слюнки. И кажут, какие мы поганые, а вы хорошие. Дима, ты плохой, ты врёшь А ответ вопрос, кто работает? Кто и жрет? Кто работает? Кто ты да, жрет? Пара, чихай вот так уже будет. Да так будет. А кто нифига не работает, тот нифига не жрет. Все, гудира. Валейку мусолям. Илья, ты бездельник. Дима, лучше. Спасибо, Серега. А чим не щастя пожрак, ма? Пожрав це щастя? Ти що, це взагалі? Це огромнее щастя! Коли в тебе є і це б не щастя, це прав нема слов. Саша, йди їсти. Я думал, это были А это маленькие. А руки ну, туда ходили. Это чеддер, да? Да. это чеддер. Это за смаком чеддер. Все вкусно? Да. Спасибо, Сережа. Пишу, в Диме самая лучшая мама и тата. Спасибо, семья ей. там по батково. Не знаю. А не офе, кофе. Кто дивиться, що я? Це ж я є. А хтось не хоче дивитися, що ти як пишній. Я тобі ще щось. Діб... А я б не мог би, щоб на мене хтось дивився, яке. Який... Сережі, по батькові Олександровичу. Ми п'ємо чайок, представляєте, чайок, куча пряників, паличок, крекерів, да, вон там ще крекер, печені. Там ще було, але мама, каже, хватить цього поки.

Это чай грейс с бергамотом самый лучший чай который можно купить андрей кто поросята на завтра пакетик стал. зачем чай чай грейс с бергамотом Да, Андрей, именно так я. Привет, Иклова. Три... Смарка. Да. Я один кажу, что это самый вкуснейший. Шалчие с цибулей, что с сыром очень mm -hmm. вкусный. Полицейцы, вот такие я привозил. Шоколадные. Ну, они были сладкие. Нет, yeah, можно стать спонсором канала, кто хочет. Вся квартира в наклейках как в 90-й. Це такие, Вива Италия! У сейчас 2000 долларов стоят. Ты ч? Если ты не знаешь, то лучше молчи. Да не, Сирожа, не надо. А вы вы Не, будете. наклейками. Типа, знаешь, что то уж наклейки были. Угу. Все, гуд. Валентина, привет. Mm? Я кушаю его. Я хочу кухонные э, обои. Mm. Ясно, сударь. Я ехала, еще не видела по дороге, чтобы коровы пасли здесь. Ты о чем, думала. Катя? Бакани его. Это что такое? Ты еще фанат появился в лице Андрея, да? Популярность растет. Андрея, Казала, шибу, пашина, Андрея прям прет. Еще шибу. была пару штук уже у меня. Я колись, як не була у Коростин, де була, ну, там раз в городи їжджали, да. Я думала, що це користин город, так що там кору не може бути. Mm -hmm. Ну, що це просто город. Дві mm тисячі -hmm. доларів. Андрій. Там, показувалося, mm -hmm. було, Саша, 4 череди. А. Mm Чоб -hmm. ти знав. Ясно, Катя. Отак на вулицю Некрасова їхати. до вот такое. мы сюда это повертаем, а там все поля. Uh -huh. До завода того. Химаш там угу. Uh -huh. Ясно, Катя. У меня лагает или у тебя? все больше у тебя, Юля. У меня все гуд. Домашние. Все а вчерашнее кончилось уже. Там еще я тоже одно яблоко. Мягкие такие хорошие, сочные Андрея а развивает. аж Ага, мягкие. Ну, все тут, а не кстати. Я и... чуть але да. нормально. Виктория, привет. У нее домашнее яблоко на чем не отличается от купованного, Саш. Чтобы узнал, какой сорт. Mm. Возможно, скоро будут снова концерты на поддержку ЗСУ. Будем опять ездить. Выступать. Как ты каждый на день начнешь возить, то как ты поедешь? До обеда. Привет, Вова. Меня зовут Дима. Спасибо, Яна. купил сегодня себе гейзерную кофеварку. Буду кофе варить. И что я скажу? Эти а все печенюшки э, э, Самые дешевые, да, тут акции еще купали и сами вкусные. Знаете? А ты откуда, Андрей, знаешь? А вдруг он и действительно 2000 долларов стоит? Твой родный брат матери подарил. А ты не лезь. Мне 23. Да нет, смс-ки не двоятся. Я из Житомирской области, Хоростенского района. Часа, дошель, Богу, ну Да, я из Украины. Я безработный пожизненно. кто жизнь познал, на работе не робит. Да, Богдан. Класс, Яна. Я бы хотел побыть во Львове. Не, Богдан. Я преисполнен чувством гордости. за то, что я могу так делать. Знаю, не мам, может на работе, да. Может спит. Я, как великий старец, познавший вечные, иду любоваться закатом на берегу. Да, Богдан. Я давно знаю. Вспыхнуло солнце закатом. На дворе благодать. Мир абсолютно понятен, Но Богдану не понять. Я, как глубокий старец, Познавший вечное, Иду любоваться Закатом на берегу. Да, хотя ты права. Я таки. часом ти ты Ісус Христос що знає, що буде далі. Хоч багато букв З у твоє имени, щоб сказати таке. Что да Богдан не поймешь? Я сказал, мир абсолютно понятен. Но то не понять. Толку объяснять. Андрей, зажигай. Класс, Катя. Удачной тебе дороги. Ясно, Андрей. Ты супер крут. Йоу-йоу-йоу.

я, ты понимаешь, глубокий старец, познавший вечные, вечные понял. Я принял сигнал космоса, потоки космоса летят в мою голову. Я, я знаю мир, я знаю <связать> энергию мира. <связать> я... Спасибо, Богдан, и тебе тоже. Спасибо, что тут был. На это я сказал, э, я забыл, как его Если человек от, отвечает хуйней на хуйню, то это есть юмор. Но иногда тут люди воспринимают очень серьезно то, что происходит, и прям, прям действительно злятся. Андрей, зачем проявлять ненависть к Диме? Он ничего плохого не сделал и не говорит ты где Фу. люди я устал после поездки давайте чуть позже сдыбаемся чуть-чуть а -чуть вот так позже Не сильно Ясно, Богдан. Ты в бездельник. Всем, всем спасибо, кто был здесь. Всем, всем пока. Приходите в следующей трансляции. Я думаю, через часик запущу новую. Всех буду ждать. Пока.